Здравствуйте! Сегодня мы с вами продолжаем наш урок по цифровому леттерингу. И на прошлом уроке мы с вами занимались выравниванием нашей надписи. И сегодня мы поговорим с вами про цвет и вообще займемся финальной работой над этим леттерингом. Итак, у нас с вами есть надпись, выровненная на прошлых уроках. Мы с вами уже знаем, что такое группа, мы знаем, что элементы можно сгруппировать, разгруппировать. И сегодня на этом уроке мы с вами давайте займемся сначала общим выравниванием всей надписи, так как он стоит сейчас по монтажной области, вот по белому листу, неровно, не по центру и не выровнено по размерам. Сначала мы для удобства сгруппируем все объекты, Ctrl-групп, чтобы все это было одним элементом. Теперь, так как это у нас векторный объект, мы можем без потери качества в любой момент уменьшать или увеличивать сколько угодно нашу картинку. Поэтому сейчас мы, придерживая Shift, берем, чтобы не менялся размер, берем за краешек стрелки, и стрелочкой мы увеличиваем размер до того момента, чтобы оно занимало где-то 80% всей монтажной области белого листа, где-то на 80%. Теперь мы инструментом выравнивания, вот сверху есть горизонтальное выравнивание, вертикальное, делаем так, выделяем объект и нажимаем, чтобы наша надпись находилась ровно по центру. Но, как мы видим, из-за того, что есть выступающие элементы и так далее, сейчас наша надпись, она не выровнена, как будто бы немножко придется на глаз ставить. Все, мы поставили надпись как надо. Можем, кстати, заняться, давайте разгруппируем, заняться вот этими элементами дополнительными. Двойным щелчком заходим внутрь группы. Тоже немножко выровняем. Можем сделать копию элементов, да, допустим, тут хочу еще один элемент. Держим кнопочку Alt и мышкой тянем. Сначала отпускаем мышку, кнопку мышки, только потом отпускаем Alt. Таким образом, у нас появляется. Таким образом, вы можете каждый элемент, который есть вот в этих мелких элементах, повторять с помощью копирования или даже удалять, если вам не нравится, перемещать местами и так далее. Но пока мне все нравится, и я теперь хочу заняться самым, наверное, приятным этапом, это цветом. Как делается цвет в леттеринге, да и вообще в любой иллюстрации, все-таки я советую вам использовать готовую палитру. Для этого существуют очень хорошие сайты в интернете, либо вы можете сразу в интернете набрать палитра какого-то определенного цвета, тематическая палитра и так далее, да, пастельные цвета, оттенки песочных цветов и так далее. Все это в интернете можно легко найти. Я же пользуюсь таким сайтом, как Design Seeds. Это специальный сайт, на котором есть уже подобранные палитры цветов разных. Они очень хорошо между собой сочетаются, неплохо выглядят, поэтому советую использовать именно какой-нибудь такой сайт, где есть готовые палитры. На этом сайте мы видим разные меню. Здесь все просто на самом деле. Можно подобрать цвет сразу по оттенку, либо есть коллекции какие-то. И также цвета разделили по временам года. Осенний, зимний, весенний, летний. Но давайте возьмем для примера осенние оттенки, так как зимние, наверное, немножко темноваты будут. И вот мы смотрим, то есть тут
есть разные уже заранее подобранные цвета. Вы можете выбрать любой цвет, который вам нравится. Вы можете взять даже несколько палитр, которые вам понравились. Давайте я на примере вот этой палитры покажу, как делаю это я. Нажимаю на эту кнопочку, и у меня открывается вот уже подобранные какие-то палитры цветов, оттенков, которые могут между собой хорошо сочетаться. Ну, как мы сейчас поступаем? Мы берем эту палитру и делаем копию. То есть мы нажимаем правую кнопку мышки, и открывается меню, где мы копируем картинку. Копировать картинку, и в иллюстраторе вот в любом месте мы делаем Ctrl-V, вставляем эту картиночку, и теперь можем с помощью пипетки брать эти цвета и использовать их для нашей надписи. Давайте я для примера возьму еще какие-нибудь другие палитры. Вот это мне очень нравится. Наверное, буду использовать ее. Копировать, вставить. И вот у меня есть такие цветовые сочетания. Как работать вообще с готовой палитрой, на что стоит обратить внимание? Цвета все, они разделяются по насыщенности. То есть есть цвета темные, да, есть цвета светлые. Сначала мы займемся с вами фоном. У нас должен быть фон для нашей надписи. Для этого я беру квадрат, инструмент квадрат, на него нажимаю. Левой кнопкой мышки тяну по размеру артборда и отпускаю. У меня появляется вот такая черный квадрат. Давайте любой оттенок его покрасим, чтобы видеть, где он находится. И здесь в слоях тянем его в самый-самый низ, чтобы он не мешался, сверху не накрывал нашу надпись. И теперь подбираем из этой палитры цвета. Вообще в палитре есть очень темные цвета и есть очень светлые. Фон лучше всего выбирать либо самый светлый, либо очень темный, потому что они на контрасте будут хорошо смотреться. То есть если вы выбираете светлый фон, то надпись должна быть среднего или темного оттенка. Ну, соответственно, если вы выбираете темный фон, мы надпись делаем светлого цвета, чтобы оно выделялось на своем фоне. Если, допустим, мы сделаем вот такой самый светлый оттенок, желтый возьмем. Далее мы можем вот ключиком здесь в слоях заблокировать, чтобы он нам не мешался, фон. Далее занимаемся уже надписью. Нажимаем первое слово и давайте третье, чтобы они гармонично смотрелись. Мы будем красить первое и третье одним цветом, второе и четвертое, соответственно, тоже одним цветом. Выбираем. Видите, я выбираю оранжевый цвет, и надпись почти не видно. Он сливается со светлым фоном, поэтому оттенок должен быть гораздо темнее. Ну вот, хорошо смотрится либо оранжевый цвет такой, либо еще можно вот такой оттенок, фиолетовый оттенок. На свой вкус вы выбираете цвет. Ну, у меня пусть будет фиолетовый. Далее мы выбираем второе, четвертое, и я сделаю его темно-синего цвета. Либо можете еще какой-нибудь цвет, смотря какая у вас палитра, выбрать. Так, либо давайте еще можно поиграться, можете экспериментировать, смотреть, как будут смотреться в том или ином цвете надпись. Далее берем вспомогательные элементы и красим их. Вот они могут быть любого цвета, либо как надписи, либо могут даже немножко сливаться с фоном. Ничего в этом страшного нет, потому что это вспомогательные элементы, им не обязательно притягивать к себе полное внимание. Поэтому мы можем подобрать оттенок, похожий на этот фон. Все, вот таким образом мы покрасили, подобрали палитру для нашей надписи. В следующих уроках мы с вами продолжим, уже будем делать разные
эффекты, как украсить нашу надпись, как можно еще его дополнить. Спасибо за внимание.